Рогожин. Да что ты, матушка, что ты? Ты что же не слышишь? Я же сказала, едем. Готовь свою пачку. Матушка, да ты... А ты что думала? Что я теперь за князя пойду? Этакого-то младенца сгубить, князь. Тебе надо Аглаю Япончину, а не Настасью Филипповну. Ты что же, не слышишь, что ли? Я же сказала, едем. Готовь свою пачку. Едем! Вина! Припасай. Я пить буду. А музыка будет? Будет. Все будет. Кончена моя королева моя. Шампанский пить. Не подходи. Не подходи, моя. Да ты что орешь-то? Я денег-то с тебя еще не взяла. Ну-ка, давай их сюда. Так в этой пачке и есть 100 тысяч. 100 тысяч, матушка, 100 тысяч. Какая мерзость. Видишь, князь, твоя невеста у Рогожина деньги взяла, а ты ее брать хотел. Да ты что, плачешь, что ли? А ты смейся. Смейся, по-моему. Время не верь. Все пройдет. Да что же вы все плачете? Вон и Катя плачет. Катя, милая, что ты? Что ты? Я уж вам с Пашей много оставила. Распорядилась. А теперь прощайте. Рогожин готов? Готово! Тройки готов из колокольца. Не подходи! Рогожин, да ползет Ганька за 3 целковых на Васильевской. Этот доползет! Ну, слушай же, Гаврил Ардальонович, я хочу в последний раз на твою душу посмотреть. Видишь эту пачку? В ней 100 тысяч. Я ее сейчас в камин брошу. В огонь вытащишь. Вся пачка твоя, все 100 тысяч твоих. Прочь! Мои деньги, я их за ночь у Рогожина взяла. Прочь! Расступитесь все. Чрезвычайно колоритная женщина. Да ведь сгорят, матушка, сгорят! Королева! Ганька, что ж ты стоишь? Полезай. Ну, ведь после повесишься, я ведь не шучу. Позволь, матушка, в камин. Позволь. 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 Да сгорят же, матушка, ну сгорят! Не подходи! Эх вы, мазурики! Можете ли так, королева? Королева! Ой, ты, фанфарон окаянный. Полезай! Воды, спирту, Гавриле Ардальоновичу. Самолюбие оказалось больше, чем жадности. Пачка его, Ганина. Я отдаю ему в полную собственность. Все слышали? Вознаграждение, ну, чего бы там ни было, пусть подле него и лежат. Настасья, голубушка, на кого же вы нас покидаете? Да в такой день, в день вашего рождения. На улицу пойдут, там мое место. Прощайте, девушки, прощайте, не поминайте лихом. Не все же с Афанасием Ивановичем. Марш, Рогожин! Едем! Едем. Прощайте, господа. Прощай, Дарья Алексеевна, прощай. Прощайте, Афанасий Иванович. Мерси. Прощай, князь. Прощай. Первый раз человека видел. Спасибо тебе.